Я вообще стараюсь деток учить в первую очередь опрятности. То есть на мои занятия нужно приходить, собственно, с собранной гулькой обязательно. Ну, то есть они знают, что если они приходят с хвостом, они выходят за двери, и им приходится ее там делать, либо я ее наказываю за опоздание. То есть пунктуальность, они не опаздывают. А если они опаздывают, они прыгают парашютные. Парашютные никто не любит прыжки. Это с пола поджимать колени в потолок. Прыгать. И то есть при, примерно 20-30 прыжков, как бы ну, это сложно. Поэтому я наказываю, в зависимости от того, опаздывают. Они не опаздывают, но это очень редко. Если опаздывают, они предупреждают. Когда на занятия не приходят, родители обязательно мне звонят. Это тоже важно, они об этом знают. Пытаюсь, э, как коллектив, то есть, у нас один за всех и все за одного. То есть, если э, кто-то там начинает ссориться, две девочки, к примеру, они вдвоем подходят ко мне, я им говорю про то, что я разбираться не буду, кто из вас прав, кто виноват, все становятся и прыгают парашютные. Потом никто не ссорится. Ну, по крайней мере, у меня в коллективах ссор нет.